Ошибки нету. Мы выбираем Windows сервер с графическим интерфейсом и устанавливаем туда же, где у нас Windows 7. Он положит ее в папку Windows Old. Дожидаемся окончания. У нас появилось приветственное меню. Тут нету никаких настроек персонализации, слежения, ну и так далее. Причем пароль вы должны сделать обязательно. Пароль должен быть сложным, точно так же, как и на Windows сервер 2008. Нажмем далее. И все, что нам осталось сделать, нажать Ctrl-Alt-Delete и ввести пароль. Все, операционная система Windows Server 2012 успешно загрузилась. Вот так выглядит оформление Windows